Все эти трава, бьёв, все а что у нас в дороги? Да? Ну там ну, хорошо работают квартальные комитеты, что могут они сами почищать. А да. сами, это, значит, сам, так, что, сами. То есть, Если брать, например, примера, помогают это то Вопрос в Да, я все пытания в рабочем порядке вы решили. Значит, ну, сегодня с вами здорово центр ну, за ваше предавание, то, что по человеку стоит. Я говорю, курс. И я согласилась на комментарий за молодой. Зимчик. Убираем снег э, вчера, послевчера <как> и сегодня. Убираем Инакомий Михаич. Поддерживаем солнечную стену. Степлом. Um, все текут. Надежда и Григорина круглосуточно связи. Все, да. все, вопросы вы решили. Что мы наверное? Костюк. Красивый музей на данный момент парень там работает, и не работает, а Сегодня я приду участие, где будут в работе. Так, работают в целом, предприятие работает обычно без них. Предприятие работает по графику, и температурный режим выдерживается. Николай Полуза, работают в Состояние на 21 число процентов плата населения в составе 60% суммы теплоэнергии, 59% водоканал, 58% суммы жилья, 60% амусов рынка, э, Коммунерга 58%, сумма жилкомсеры 66%, домофоны порядка 63% и ОСБВ 58%. Шура. Мы еще працюем в обычном режиме, но перед тем принятием бюджета хочу наоборот, что на мою точку зрения важнейшее питание для города. В 13-м году поделился на первого коллектора. <как> <как> Это вы не, чтобы я не спал? Я уже давно не спал. Беги, беги. Предприятие работает с, а, содержание. в режиме зимнего содержания. Город а, после снегопада убран, а, вернее подметен. Сейчас занимается, за, занимаемся вывозом. Установили два светофорных объекта, снеговорок и засушки. Вам запускаем. Молодец. Молодец. Поляков. Работаем по с защиткой снега по скверам и паркам города. Остальные плановые работы согласно коммунальному закону. Держим. Анастасия. Все работы в обычном режиме. Как реальность? это эти в обычном режиме, все работы по приему и захоронению и выполняются согласно местного задания. На обращение в онлайн-приемную по проспекту Курск было оформлено шесть безумных животных. И в дальнейшем будем контролировать. И еще, 10 на троицкой супруна газеты «Право». Я сам посчитал. 10 еще. Добрый день. Газета «Право», супруна вот там. Вот как раз возле черниками там где-то базу себе нашли. Отработайте. Матрук. На данный момент твердый бытовой выход проводится в полном объеме. На прошлой неделе из-за погодных условий не у нас гидравлика и, и топливная система, в общем. И поэтому был небольшой сбой на 9-10 микрорайоне. С сегодняшнего дня, так как на выходных тяжело было найти нам погрузчик и грузовик, сегодняшний, но ну, сегодня завтра, в общем, по этим точкам пройдутся машины и загрузим все, что там. Выправляется ситуация, Алина. Тогда отхода вот здесь на Вся техника стоит все-таки на линии. Да, 70. місце невеликі збої зв'язку з низькою температурою Домі за транспортом забезпечення ситуація пороноці вирішили. А що у нас з 6-ї години є маршрутки чи немає? Пане Нікола, сьогодні вам да, всі паролі GPS, можна буде подивитися. Подивитися, чисно. 18 листочка ми провели послідова маршрутка 59 з фотофіксацією. Фотографии я вам предоставил, фотографии есть здесь. И, как показали фотографии и общение с людьми, в пиковое время есть полное наполнение автобусов, но не критическое. Вот. В дневные время автобусы полупустые. То есть ситуация такая, как обрисовывалась, катастрофическая. Вот я бачу фотографии. Содевались между автобусами, как видите, 70 минут. Бачу. Сколько автобусов зараз на Босат проезжает? 12. 12. 12? Один разорвется. А? Один разорвется последний, 12. Вот 12 метров автобусы проезжают, так там все нормально. По Баранинке еще. В Барновке 20. 77. Да. Если 2 на Баранинке, то как вы выровняли ситуацию? Вкладено в додаткову угоду з приватним реліквом, який зараз працює по Баранівці, двома автобусами і один резервний. Тобто чотири? Чотири автобуси там наявності. Ви вважаєте, що чотири автобуси достатньо? У випадку, якщо випадку достатньо, якраз для цього і є резервний автобус, можемо додати п'ятку. Дякую. Лесь? Треба роботи в планному режимі. В Дніпровській партії зароботовка ТОП. Надіється на днях алюмінація. Вадим Вікторич. А что у нас сегодня приходит? Я на рекомендации. Рекомен. А зараз все нормально? Ну, думаю, да. ну. Большое вам Дети ну, так вам здоровья. здоровья. он Летучие. работают начальные

У меня ну так стоят... скажите. Это, там, без... У меня с, с октября месяца стоят платежи, и поскольку у меня финансирование идет за счет основного фонда, я не могу зафиксировать кредиторские обязательства. То есть я должна буду по своей галерее убрать сигнализацию видеонаблюдение Табеля, все, то, что поставлено, материалическая база, я должна буду ее вернуть назад. А кто... Значит, возвращайтесь. Значит, возвращайте, все, закрываем галерею, вешаем, все ушли куда-то, дешка значейства, и пусть страна знает. Кочубе. Готовится к в а, в года. -х, -х, Всех приглашаем после как раз праздника прийти увидеть баталии в Орбеке, в Манеже, в Матерской Академии. Будет участвовать 8 команд, так все Украины и Беларуси. Вот, я так понимаю, что помощи вряд ли финансово будет становиться скоро, но может быть там организационными, как в прошлом году, в прошлом турнире Сергей Михайлович помогал и Если удастся, а если нет, то... А что, Дякую. Так, так оголошення. Перше, Погоджувальна рада депутатська відбудеться сьогодні о 13 годині в 59-й кімнаті. Розглядаємо питання бюджету і такі питання інші, які пов'язані. Друге пленарне засідання Сумської міської ради відбудеться 26 грудня в середу. середу о 10 годині. О 10 годині. І нагадую, 27 грудня останній термін оприлюднення проєкту рішень 26 сесії, яка відбудеться 30 січня. Будь ласка, працюйте Віктор. в четвер, 27 го 16 годині, навчання працівників апарату в і районної адміністрації про прохання забезпечити начальникам. Відповідно своїх працівників. Друге є звіт про виконання делегованих повноважень, він подається до 5 січня. Бажано його подати до кінця цього року. Всі структурні підрозділи по формі, яка передбачена, в відділ. Згідно постанови Кабінету міністрів 29 числа робочий день, тобто, в цю суботу ми працюємо всі. І далі в ті дні 30-го, 31-го, 1-го і 5-го, 6-го, 7-го. Тому наступна апаратна нарада 14-го січня. На Дякую за роботу.